Тему також одвічної. Ну, якщо от після бесіди щодо ситуації у сєвєродонецьку, ну принаймні, десь там у кінці тунелю. Хтось там, як то кажуть, запальничкою за чвіркнув. Тобто, ну побачили ми світло якесь, що хоча б буде якусь надію, що врешті-решт там депутати одумаються місцеві влада якось запрацює, місто візьмуть під свій контроль ті, кого обирали, або той, кого хто обрали, то геть по-іншому виглядає у своїй такій драматургії ситуації із блокадою. Блокадою окупованої частини Луганської та Донецької областей торговельною блокадою. Сьогодні ціла низка новин усіх, ну, когось, когось налякала, хтось у чергове трішечки посміхнувся. Ну, при принаймні бачачи зігнаний мітинг у Луганську у підтримку. Так би мовити, націоналізації українських підприємств. Дехто вже потирає долоні, і говорить, що Захметовим розправа, дехто навпаки, говорить, що все ж таки вигідна усе це Російській Федерації. Дехто бореться за Україну як може. Будемо збирати думки, аналізувати і намагатися це робити у котре у цій студії. Сьогодні нашим гостем є Олексій Маливанець. Доброго вам вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви, як, ну, скажімо так, заступник очільника громадської ради облдержадміністрації, все правильно, так? так? Правильно, От, так. Формулюємо ми. Відповідним чином. Ну, одразу хочеться сказати про владну позицію підтримуєте чи не про владну. Тому що в нас, знаєте, нас нашу аудиторію, у нас усіх українців вже потім потихеньку починають ділити. Одні заявляють про шалену підтримку блокади, мовляв, це так треба, і всі українці просто щасливі. Інтернет, меми нові з'являються, усі постять, репостять, говорять, що я українець, я підтримую блокаду. Інші говорять, що в принципі, ну як це? Блокувати своїх, а треті геть іншої точки зору підтримують от де знайти оцей баланс, щоб у чергове не виявилося так, що там блокадники це от чергові. Черговий майдан просто сповільненої дії. Дочекаються, доки когось хтось розі... розжене і все. Ну, сьогодні вже були попитки. Да? Якщо ви бачили, було два попитки два штурми. Це був один штурм Рідут в Бахмуті, другий в Торець, Кривий Корець. На самом деле блокада очень неоднозначная такая акция. Там я разбирался в этой ситуации, как бы разбирает до сих пор. Вот. Имели несколько встреч и телефонных разговоров с блокадниками. То есть сказать, какую я позицию поддерживаю, я поддерживаю позицию здравого смысла. Реального, как нормальный гражданин Украины, я хочу жить в нормальном правовом государстве. Поэтому сама по сути блокада, вот я ее не поддерживаю, по сути. Но... А якщо посмотрите на эту акцію, яка є, вона в принципі неоднозначна. Тому що учасники блокади піднімають реальні питання, вже в течение місяця, на яких наша власть до сих пор не ответила. Ну, були ж перемовини з Гройсманами. До речі, сьогодні було відомо, що остаточно скасовані будь-які перемовини блокадників із владою, із діючою владою. Чому? Це все вже? Немає про що говорити. Чекають на зміну влади. Ну, мы видим ситуацию такую, что сегодня сама блокада пытается ее трансформировать в новый Третий Майдан. То есть нужно провоцировать дополнительные протестные настроения. И то, что происходит, вот эти штурмы блокады, это как бы тому подтверждение. Сегодня мы же понимаем, что не просто так появились эти автобусы. И эти бабушки, которые там сегодня были, они не просто пришли со своих деревень штурмовать блокадников. Их кто-то туда привез. То есть ситуацию как бы выводят на, новый, там, на новую эскалацию конфликта. Хотят как бы... Опять сегодня была первая стрельба, вот, слава богу, что как бы никого не убили. Э, там я читал о том, что есть там родиния родения у кого-то. То есть уже начинают э, вот эту тему поднимать как бы э, там ну на более серьезный социальный как бы такой вот уровень реального конфликта. Завтра э, будет опубликовано в Фейсбуке, что там, примерно, там ветеранов АТО бьют и съедутся сюда со всей из Украины остальные 40 тысяч ветеранов а то и, и мы будем понимать, что на нашей территории идет новая волна, новая волна эскалации конфликта уже граждан. Вот. И что мы будем смотреть как бы, со стороны? Хорошее кино, сидит Путин, приезжает, там, дает материалы там, в Организацию Объединенных Наций. Да? И говорит, ребят, ну, посмотрите, как бы, если вы говорите, что Путин виноват, они сами между собой там, не могут разобраться, сами друг друга бьют. Вот. И это очень важно. На очень на підтвердження цих слів сьогоднішня новина. Представник Росії у тристоронній контактній групі з регулювання ситуації в Україні Борис Гризлов закликав українське керівництво прийняти ну, от просто невідкладні міри, невідкладні щодо розблокування і припинення економічної блокади і торговельної, і транспортної Донбасу. Ну и есть довольно интересная цитата. Он заявил, что такие действия неизбежно ведут к ответным мерам. То есть это э, не, не просто цитата из заявления, это один из пунктов плана уже? Ну вот, знаете, как бы, то есть, если посмотреть на блокаду, вот реально разложить ее, как бы, это такой слоеный политический пирог. То есть мы видим неоднозначных политиков э, в этой блокаде, как Семен Семенченко, Парасюк, то есть и сразу будет мысль, как бы что вот эти вот ребята там делают. На самом деле, если взять руководителя штаба, да, там заместителя руководителя, с которыми я встречался, это реальные нормальные патриоты. И мы понимаем, что их как бы просто используют. Вот на их нормальных патриотических чувствах идет продолжение как бы борьбы там олигархов за влияние там на рынке, за влияние на каких-то объекта. Мы сегодня видим ситуацию, что в Донецке уже там национализируют там офис и у меня есть реальное подтверждение у сотрудника офиса что на самом деле да э, так оно и есть национализирует мы сегодня и параллельно видим ситуацию что э, что происходит сегодня в энергетическом секторе в украине сегодня энергосектор у нас э, находится в ручном управлении то есть э, сидит диспетчер на пульте и говорит там Змеевская ТЭС, 4 там потушить, как бы э, там нагрузку э, там увеличить и вот в таком ручном управлении качают всю энергосистему в течение уже там там двух недель э, в таком режиме как бы в принципе работать не может система в принципе по-любому что-то она будет выходить из строя если выйдет там там одна ТЭС другая ТЭС э, там то мы будем иметь реальный дефицит электроэнергии в Украине. Что нам остается делать ее? Импортировать из России. Ну тут все. То есть вот и все вопросы. То есть сегодня как бы за этой блокадой мы можем как бы за вот такими вещами там давайте все-таки пусть там власть ответит за Роттердам плюс, если эта формула работает или нет. За вот теми нормальными вопросами вот стоит вот такой вот там злой план как бы рисков, что мы опять из Украины сегодня экспортируем электроэнергию. В принципе она сегодня только экспортирует электроэнергию и зерно на самом деле. То есть сегодня и так весь промышленный потенциал уничтожен. То есть сегодня получается так, что мы будем видеть ситуацию. А завтра, если казалось Гордлов такие, как бы, такие вещи, что мы можем иметь в виду в ответку? Там ядерное топливо для атомных электростанций нам просто прекращат поставлять. И у нас реальный окажется дефицит. Угля нет, ядерного топлива нет. Мы находимся в режиме верных отключений. И будем импортировать. Ну и в принципе, глядя на территорию Украины, у нас все больше активных нехороших участков, можно так сказать. Крым аннексирован, Донбасс, постоянные военные действия. Одна часть Донбасса, вторая часть Донбасса в протестных настроениях и в блокировке. Какое может быть продолжение, если это не остановить? И с другой стороны, как это остановить, если в принципе на диалог уже никто никому идти не хочет, на вопросы никто не отвечает и в принципе больше вопросов, чем ответов. А министр МВС Арсен Аваков закликал, да. и что он может вырешить это вопрос, а лишь решение антитеррористического да, центра. То есть нужно штурмовать и их снести. Но мы уже понимаем, что э, все протестные настроения, все у нас э, Майданы и все остальное, все силовые разгоны акций акции приводят к плачевным последствиям. То есть если э, у нас сценарий как бы вывести Украину как бы на новый там, виток конфликта какого-то гражданского, да, на, на Третий Майдан, то нужно их разгонять. То есть, если люди хотят договориться, они всегда договорятся. И вот, там, во время наших разговоров с блокадниками, когда я говорю, я против блокады, они говорят, там, мы за, мы сидим, беседуем, мы договорились, подписали меморандум, направили, направили к ним провести заседание выездной кабмина Севердонецка. Там обозначили вопросы по там, прокладке железной дороги на Щатинскую ТЭС через Севердонецк, через, ну, то есть, в принципе, там 35 километров железнодорожного пути. За три года как бы, войны, войны как бы, никто ничего так и не сделал. Мы говорим о втором вводе в Луганскую область электроэнергии. Вот аргументация блокадников. Говорят, да, мы плохие, да, мы, мы блокируем. Но вот давайте так, что если по всей линии фронта начинаются реальные боевые действия, и невозможно этот уголь на самом деле там перемещать. Вот невозможно. Зима, область оттается, там, шатминкотэс без угля, все оттаются без света, и замерзает область вся Луганская, мы живем на энергетическом острове. Вы этого хотите? Так давайте вместе как бы, э, там, обратимся к правительству, пусть они все-таки включаются в процесс и заводят вторую ветку электроэнергии, здесь э, делают новую ветку железной дороги. В принципе, у них тоже есть логика. То есть я не могу сказать, что они, эти ребята абсолютно неправы. Они поднимают сложные вопросы, на которые власть не отвечает. И э, вместо ответов на эти вопросы и реального диалога, они говорят, давайте их разгоним. Ну, как бы мы это уже проходили. Раз, два, три. Вот а что неправильно. вот про логику инших хлопцев по той размуживания размножения. Так же сталося, что сегодня співробітники СБУ перехопили размовы главаря. ДНР Захарченка із начальником управління внутрішньої та зовнішньої політики адміністрації паном Трапезниковим вони ці перемовини доводять, що справжні, справжні наміри терористів щодо цієї блокади вони хочуть самі все заблокувати. Давайте побачимо це відео. что-то тебя смущает заявление? Что-то меня смущает. Но меня только один момент смущает, что написано в виде ультиматума, что если они до среды, до 1 марта, до 00 часов не отменят блокаду, мы примем эти меры. А если вдруг отменят, тогда что, мы заднюю включаем? Да нет. Ну, то есть так а оставляем? что, что мы, мы, теперь делаем им блокаду. Сказано? Давайте я вам прочитаю этот текст коротенький. Ну, я понял, о чем ты говоришь. Смотри, там нужно добавить одну единственную вещь. есть, но на самом деле нам все равно, какая блокада делают они. Мы теперь делаем блокаду в Украине. Теперь мы уже не будем отдавать ему в Альфигерацию. Ага. Ага. Понятно, вот так вот сделаем. Да, а вот это скажите вот, скажу, еще вот, раз, вот этот момент мы оставляем, что типа до 0 до 1 марта, 0 часов, там это мы оставляем, да? Да ты знаешь, я думаю, что в этом году до 1 марта еще оставляем. Ну, только если такое же будет. Так, звичайно, є багато запитань щодо погодження цього відео, фейк це чи не фейк, тут складно перевірити. Ну, і врешті-решт, якщо такі вже... А... Ну, от, супермени ОСБУ працюють, і кожна, кожна мобілка, кожен телефон у цих посадовців а, з ДНР, там ЛНР а, в них є можливість записати, чи це так ситуативне перехоплення. Тут вже деталі іншого. А, візьмемо що ось такий сценарій. А, ну, візьмемо, як за правду, що самі вирішили чогось, не знаю чого. А, три роки не могли вирішити, а тут вирішили блокувати і не пропускати самі українське вугілля. Ось цей сценарій. Ну ми ж зі розуміємо, що реальний ринок реалізації этого вугілля антрацита тільки Україна. То есть вот если а, напрямую угольные предприятия, которые находятся на оккупированной территории, не загружают, не выводят на подконтрольную Украину территорию, то этот уголь начнет накапливаться. В принципе, на самом деле мы знаем, что на ростовских площадках порядка миллиона тонн угля сейчас находится, вот которые вывезли, а, вот протоворона. То есть его нужно реализовать, он уже есть. Но это миллион тонн -то немного. Да, рынок угля в Украине там, на отопительный сезон 25 миллионов тонн. А, то есть все равно нужно им куда-то его продавать. То есть он будет заходить потом уже в новом отопительном сезоне, под видом российского, в Украину как импорт. Ну, вот, потому что или тогда им останавливаться эти шахты, затапливать их, людей на улицу, как бы, и. и, и ну, в, все. в принципе, выполнение то есть, вот, этого... э, вот эти заявления это бровада. Это браван. Но можно проследить, что если допустить, что это заявление а, настоящее, а, можно же проследить и выполнение подобного плана уже mm -hmm. сегодня. То есть а, был ультиматум определенный со стороны террористов до 00 часов 1 марта. А вы должны дать а, свой ответ, либо что-то решить, отменить, либо не отменять блокаду. А, но не дождавшись этого времени террористы уже а, захватили ДТЭК. Равенький антрацит, Краснодон уголь, Донбасс арену в Донецке. То есть, в принципе, своего же ультиматума не придерживались. Ну, все это похоже на просто там ранее спланированный план. Опять же, по захвату энергорынков, вот, но ну, уже, как бы, я же говорю, под видом импорта. То есть, передел рынка и захват. То есть, что нужно делать Украине сейчас в этот момент, да, То есть, также диверсифицировать наши ТЭС из антрацитовой группы на каменноугольные. У нас есть Лисичанская, у нас есть на Западной Украине очень много гугля. Вот лисичан стоит как бы не работает весь. Почему? Проблема тех печей, тех ТЭС, они могут потреблять только антрацит. Это там, особенности как бы самого реактора. Вот. Да, нужны инвестиции. Да, вот теперь нужно правительству включаться, если такая ситуация, если заблокировали, если они считают, что они смогут реализовывать этот уголь не в Украине, а в других странах, то значит нам нужно включать ответный момент. Самое удивительное, что по блокаде, я вот для себя отметил, буквально неделю назад я ехал в поезде, со мной ехало в моем купе три человека, все из Луганска. Все жители Луганска ехали в Луганск, и мы с ними говорили о блокаде. И я говорю, как вы относитесь к блокаде? два человека за, говорят, да, за блокаду, и они говорят, вот этот бардак, которых существует, нужно прекращать, мы за блокаду. А, продукты питания у нас есть, как бы все остальное нас не интересует. Ну, третья женщина была, она сказала, там, что я вижу там Поросюк, Семен Семенченко, как бы, поэтому я не могу понять, как бы, там, я за или нет, меня не смущает. Но, ну, в принципе, очень логичный, правильный ответ, как бы, я с ней абсолютно солидарен в этом вопросе. Вот, так что, как бы, блокада неоднозначна, неоднозначна, но то, что, как бы, эта акция в любом случае направлена на подрыв, как бы, экономики Украины, да, вот, И если мы сегодня говорим, что, ну, очень часто я слышу такие высказывания, а вот во время войны, как бы, СССР, там, СССР Германия, разве там торговали, все остальное, сегодня идет уже совсем война другая. То есть сегодня идет гибридная война, вот, поэтому нужно воевать не только оружием в руках, нужно воевать там, за умы людей, нужно воевать за экономику, нужно воевать за рынки, за рынки сбыта. И вот если мы правильно будем воевать… ...во усіх тих направленнях, то ми точно Ви розумієте, просто просто зброя геть інша, у такій геть іншій війні. Ну не знаю, оцей просто от Юля, вона повед, ну, так, от скажімо так, наголосила на неспівпадінні на у часі ультиматуми реальних кроків. Але ж щодо блокади, я перепрошую, звичайно, усіх хто до речі користувачі інтернету, можете самі це перевірити і ввести у пошуковик. Google, так? Загуглити можете. О п'ятій ранку з'явилося повідомлення, що стрілянина на блокпосту блокадників, що там титушки, що там купа усіх. О п'ятій ранку. І одразу ну, дійсно починаєш, коли ось таке, бачиш, що це вже всі знали, що, що там буде. І відповідним чином це якийсь сценарій сценарій, і тут увага запитання, хто його грає. Дуже, дуже там стисло, якщо можна. Однозначно, однозначно. Якщо подивитися на тих, хто стоїть вище начальника штаба блокади, це народний депутат. народные депутаты, представители власти и сегодня формально несуществующая коалиция. Да? Мы сегодня смотрим, если подводят автобусы, подводят там тетушек, как их называют, подводят бабушек, это, это не вы делаете, не я, не просто какие-то предприниматели или обычные люди, это не делают спецслужбы, это делают там силовики. То есть они, они... Задание Конечно, национализовать да, э, э, да, да. добро из того и с этого боку, тут под прицелом Ахметов, или я думаю, что Ахметов как олигарх, его просто хотят уничтожить, да, ну план такой, вот, и а, как бы дополнительный, дополнительный есть здесь смысл сесть на потоке импорта из России тоже электроэнергии, угля и все остальное. Вот. Дякуем вам, дякуем, что был с нами, Алексей Малованец был гостем нашей студии.